У нашій студії вже наступні гості. Це Леонід Комський, організатор ініціативи Артфорум і Ігор Файда... Гайдай, фотограф. добрий Добре, день. Руб вас від... вітати. Розкажіть, будь ласка, про от, власне цю ініціативу «Артфорум», яка вже стартувала з 27 квітня і буде тривати аж до 23 травня. Ще маємо місяць, щоб відвідати, власне, подивитися, що відбувається. І... расскажите про задание проекту и власне чему вы эта инициатива и що можно там побачити, подивитися и чем надихнуть. Ну, в двух словах инициаторами арт форума э, выступили евгений уткин и его супруга ирина бутанская организаторы мастер-класса арт форум в общем-то представляет собой такой мультимедийный фестиваль, который включает в себя изобразительное искусство, фотография, музыка, причем разная музыка, классическая, джазовая, эстрадная, фольк, этно, театр, фильмы, которые в основном это «Вавилон-13». Проходит все в мастер-классе. В основном основная площадка мастер-класс. Отличительная черта – это то, что, в общем-то, это не есть инициатива какого-то одного объединения или одного центра. В общем, это такая задумывалась, это как некая площадка, где могут принять участие самые разные гуманитарные инициативы. Э, Киева. Ну, например, вот мы проводили фестиваль Ауфест два года. В этом году из-за недостатка средств у нас нет возможности его провести. Но мы будем проводить какие-то отдельные мероприятия в рамках Артфорума. Вот. форума Ну, в двух словах это так, сейчас э, проходит выставка Игоря Гайдая, замечательная фотовыставка, проходит арт-Майдан, э, это те, которые были, в общем-то, инициатива во время Майдана возникла, там участвует довольно много самых разных художников, от уличных до да уже таких достаточно известных, именитых, как Матвей Вайсберг. И, в общем-то, будут проходить другие очень много разных мероприятий. По джазу Коган помогает, по театральному направлению Влад Троицкий. Вот, то есть в какой-то момент, ну, естественно, мы все, что сейчас, все у компьютера, все смотрят новости, все переживают, все как могут помогают. В общем-то, вот, как предыдущий ваш гость, мы тоже с интересом слушали, что и, в общем-то, очень сложно думать о культуре, о искусстве но с другой стороны, ну как-то должно общество должно жить, так или иначе, общество должно жить, государство должно работать. Если мы все будем э, сидеть возле монитора, компьютера и как-то, ну, то есть не будет работать водопровод, не будет работать коммунальные службы, э, мы это сразу заметим. Если остановится культурный процесс, мы это заметим не сразу, но результат этого будет не менее трагичный. В общем, поэтому мы вот, вопреки всему, в общем, решили совместно все-таки провести этот Артфорум. Ну, от у мене там запитання до Ігоря. Я так розумію, що ви виставляєте свої фотографії, ті, які ви зробили на Майдані, власне, під час ага. подій. <кхів> да, да, так, так, як от ви кажете, там, що в зв'язку з цими політичними подіями всі зациклені дуже на, на інтернеті, на тому, що відбувається на Майдані. От, власне, і, і Вавілон 13 і, і от ті фотографії, які ви презентуєте, це так само, от, це таке повернення до тих подій і, і політика так само. Ну, Це тема просто майдановська, вона все все одно, її хоче или не хочешь, ее вычеркнуть ее из этой жизни, ну, практически невозможно. Даже если ты будешь говорить там о цветочках или там о чем-то другом, и даже может быть важном, о чем-то в обычной жизни, то в жизни, когда в стране, скажем, достаточно беспокойные ежедневные события, когда любой гражданин, именно вот гражданин, ощущает какую-то определенную опасность, вычеркнуть тему Майдана, потому что, в принципе, это все последствия или связанные взаимосвязанные вещи почти невозможно. Поэтому э, нечего как бы и лукавить, что ли. То есть, да, эта тема действительно сейчас важная. И вот эта выставка, которая сейчас открылась в бомбоубежище мастер-класса, она очень такая промайдановская. То есть там три экрана показывает Вавилон 13. И там расположены мои фотографии, еще инсталляции, и еще некоторые вещи такого вот майдановского искусства, причем великолепно сделанные, получилось, что они так чисто от сердца сделаны, были не для выставочных залов, но смотрятся они там очень хорошо. И действительно я с Леонидом согласен, что в принципе какое-то усилие воли требуется, чтобы как бы вот, включиться в вот этот культурный процесс. Но сегодня же искусство, оно даже называется актуальное концептуальное, то есть оно по-любому отражает Явління, ну, через там, призму. Культурну. Поэтому, да, це, це тема, це тема все -таки. Не вважаєте ви що це є трошки такою там спекуляцією, тому що. Там ну, в зв'язку з цими подіями, там скажімо, і, і нас дивляться багато, і українську правду багато читає, тобто, збільшився трафік, да? тобто і, і культура навколо цього. Тобто ніби складається таке враження, що окрім би, цих політичних подій більше нікому нічого не цікаво і тому якби, всі навколо… Ну як ну, це можна за спекуляцію, якщо явлення, яке просто А э, вліклі столько людей? именно по-настоящему, через сердце. Спекуляция – это когда тебе это не интересует, а ты понимаешь, что эта тема модная, и ты ее занимаешься. Я, я, пока спекуляции не видел ни одного художника, который там есть. Может, они и есть где-то, но вот я лично их не видел. Все люди, которые работали во время Майдана, на Майдана, после Майдана, выставки, которые сейчас пошли. Во-первых, для художника это характерно, но сразу не может вообще в это включиться. Вот ребята говорили, что у них просто кисти выпадали из рук. И я сам заставлял себя идти на Майдан, именно заставлял с камерой. Потому что вот делать что-то было трудно. Но когда ты уже входил в систему, да, работал, наоборот, я не мог уйти оттуда. То есть вот такой был, был момент такой трудный. Просто фотографу немножко сложнее. Он понимает, что как бы, события сейчас, он же не может уйти. Художники в какой-то момент, два месяца, они вообще ничего не делали. Ну, многие из них, по крайней мере, с кем я общаюсь. А потом вот эта рефлексия, как бы преломление это, этих событий через себя, оно, наоборот, дает такой выплеск. И сейчас, в принципе, вот это время уже пошло, когда преломленные через свои там культурные какие-то через ну, движения пошли. Поэтому сейчас можно сколько угодно назвать это спекуляцией, но эта тема все равно она, она абсолютно актуальная, она живет, поэтому я лично эту спекуляцию не считаю вообще. Ну, да. мое задание, значит, провокувати да, вас да. на да. а просто были заниматься уже такие вопросы... провокацией, в общем, журналисты. И, в общем, тема не ограничена только Майданом, но так получилось, да. что те, кто подавали свои работы, они подали именно на, это, ну, на эту тему, на тему Майдана, на тему событий, которые сейчас Да, кстати, арт-форум, он э, шир, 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 широкого плана, но просто люди показывают то, что у них ближе к сердцу сейчас, вот то, что важно для них, чем, чем живут сейчас. Тут бежит Руби все равно сконцентрованно навколо Майдана. так? Я так Чей? Ну, не только Майдана, да, mm -hmm. Майдана, событий. То есть Майдан это есть какое-то олицетворение того переворота, сознания, э, тех событий, которые произошли у нас в Украине. И это только начало взрыва. То есть, вот, как мы говорили, пока ждали как раз в коридоре, что, ну вот, на мой взгляд, Украина, когда-то Бердяев говорил, что у каждого народа есть своя судьба. Да? Вот такое ощущение, что судьба Украины – это похоронить тоталитарные режимы на всем постсоветском пространстве. То есть мы начали с Киева, так вышло. Ну, к чему приведут события сейчас, в общем-то, уже понятно. Весь вопрос, сколько это займет времени и какой ценой. Они приведут, в общем-то, скажем так, ну я не говорю к развалу России, но к какому-то поражению России, геополитическому поражению. Может быть, не Россия, а того режима, который сейчас при власти в России, той тоталитарной секты, которая сейчас при власти там. А, ну вот где-то это такая, может быть, это чересчур романтичный такой подход, что вот мы, там, вот Украина, мы там всех освободим. Нет, это процессы, которые освободить народ может только сам себя. Мы это, это уже карма. знаем да. хорошо. Вот. Но то, что это здесь началось, ну, может, это наше счастье, это наша судьба такая. Вот. А культура это ну, неотъемлемая часть жизни общества. То есть, если рассматривать общество как какой-то некий такой организм, но это чисто метафора, да, то в общем-то культура, искусство это можно сказать эмоции, мысли, какое-то сознание этого, да, и, в общем-то, мы не можем, как общество, не задумываться, не рефлексировать над этими процессами, которые сейчас происходят, по-своему. Игорь, как фотограф, там, художники, там, музыканты, по-своему, там, писатели, поэты и так далее, там, режиссеры театральные. Поэтому вот действительно каким-то образом, вот Игорь правильно сказал, вот на Майдане ни о чем больше не хотелось думать. То есть мы остановили все какие-то инициативы, которые были до этого, и как-то ну, даже сами разговоры о том, что вот сделать что-то, какой-то фестиваль или что-то еще, казались кончунственными. Как такое происходит? А, мы... а сейчас уже ну, вот какое-то внутреннее понимание, что нужно это делать, нужно жить дальше. Кроме того, мы очень интересно то, что здесь происходит. Вот впервые э, я чувствую огромный интерес э, от мирового сообщества, потому что вот раньше, да, мы вот э, вообще украинскую культуру раньше, там, скажем, год-два назад вот часто воспринимали как какую-то часть российской культуры. Вот в Лондоне я сталкивался с тем, что а вот да-да-да, вот есть такое даже вот аукционные дома такие значительные, как Содбис, например, или Кристис. Там вот есть такой отдел русских торгов. И туда входили, например, художники, которые всю жизнь были украинцами, которые никакого вообще отношения, которые идентифицировали себя как украинцы. Вот. Это было страшно обидно. Сейчас такого нет. Сейчас все хорошо знают, что такое Украина, интересуются, какая же культура Украины. Да, вот если есть такой народ новый, который заявил о себе, наверное, какая-то там культура есть. И сейчас, мне кажется, очень большая, ну, такая очень важная задача для деятелей культуры как-то получить членство для украинской культуры вот в таком мировом спектре, в каком-то мировом сообществе разных культур во всем многообразии. То есть мы получили Шанс войти, можно сказать так, в этот клуб, достойно войти. И, на мой взгляд, сейчас этим надо заниматься. Потому что это, ну скажем так, точка бифрукации, вот время свободы, когда мы можем это сделать, оно не будет бесконечно, оно растянется на несколько месяцев, может один-два года. А потом все снова застынет, потом исчезнет. Вот нам будет казаться, что то, что произошло, это не с нами произошло, это какой-то сон. Вот уже, наверное, так кажется, да, у вас тоже, наверное, так, что то, что было три месяца назад, как, это было со мной? Да не может быть. Вот. А чем дальше, тем будет больше. И точно так же ну, интерес мировой уменьшится к тому, что происходит здесь. Поэтому вот сейчас, ну, на мой взгляд, предстоит очень большая работа, и нам нужно использовать это время и эти шансы. Як Ви вважаєте, от, от те мистецтво, яке зараз є таким рефлексійним, яке стосується Майдану і тих подій, які відбулися, наскільки воно є вічним? З точки зору, от, от ми пам'ятаємо 2004 рік добрий, там і помаранчеву революцію. Е, і багато документалістів знімали фільми, і, і і фотографів так само працювало. І воно в якийсь момент стало, от ну, його стало настільки багато, що воно в раз не знаю, набридло, чи, чи стало бути. И сейчас так будет, что-то останется. Будет отсеиваться, это естественный процесс, это нормальный процесс, кстати, очень. Что-то останется. Лучшее останется. Вот я уверен, Игорь, а фотографии останутся. Ну, спасибо. А, вот. ну это не потому, что я говорю комплимент, ну, это, это так и будет. На мой взгляд, останутся работы, ну многих останется. Ну проводили выставку, уже провели Матвея Вайсберга, его работы по Майдану. В конце марта мы их проводили, успели эту выставку сделать. То есть вот это останется. Останется очень много кто. Но это не будет как вот просто, наверное, со временем от историки искусства Выделят это как один период какой-то вот такой вот, да, и будут рассматривать, ага, вот там творчество Игоря Гайдая, допустим, вот в период посвящено Майдану, да, но это отнюдь не ограничивает его, то есть ну, его творчество гораздо шире и началось задолго до этого, в общем-то, восхождение как фотохудожника. Да, конечно, этим не закончится, но я думаю, этот период в истории останется, мы никуда от него не уйдем, но, конечно, со временем... И, кстати, различие между 2004 годом и сегодняшним, там, 2013-2014, оно довольно существенное, потому что вот Майдан 2004 года, да, они, да, это, это связано с событиями, то есть сам, сам уровень событий был намного проще, он как бы был как бы экзаменом для ребенка. Вот сейчас мы сдаем уже, там, сказать, вступительные экзамены. Нам, нам предстоит очень сложный, серьезный уже период такой взрослой жизни, где мы очень много работы. Но это был как бы 10, 10, класс. Это совсем другой, это целый набор экзаменов, где задачи были намного сложнее. Мы прошли через очень жесткие испытания, жертвы намного более там была очень четкая задача, надо было просто, ну, народ возмутился фальсификациям на выборах и потребовал как бы, пере, как бы переигрывания, чтобы по-честному сделали. И победа была достигнута довольно достаточно быстро, поскольку было потом разочарование, многие посчитали, что этот Майдан, что он вообще там такой всякой. хотя я, например, ни разу в чем не, раз, не разочаровался, потому что я считаю, что это было уникальное событие, это был первый этап, первый экзамен украинская нация сдала на Майдане. И потом все прогнозы, что следующий Майдан соберется через 200 или там 100 лет, он не оправдался. То есть 10 лет это не такой большой период для целой страны, для с, с таким населением. А вот сейчас я уверен, что Майдан будет собираться намного чаще и быстрее, намного. Он будет вообще такой стендбай состояние, потому что поскольку количество общественных организаций, контролирующих политическую и гражданскую жизнь страны, еще не, ну, не существует в Украине такого количества, которое есть в мире вообще. То есть до стандартного Майдан будет пока заменять вот эти большое количество вот таких профессиональных, властных организаций, которые умеют контролировать там какие-то области общественной жизни. И сейчас эта функция как бы лежит, я считаю, на, на Майдане, который уже не будет так вот сворачиваться полностью. Даже если он физически сворачивается полностью, то по первому как бы колоколу Михайловского собора, я думаю, он соберется очень Абсолютно быстро. согласен, Собраю. Ленідот, ви є, ще, окрім того, і антикваром. Як ви вважаєте, от зараз у Національному художньому музеї України відкрилася виставка Кодекс Межигір'я». окрім примарного золотого бетона, в помешканні Януковича знайшлося чимало речей, цікавих саме з мистецької точки зору. Серед них виявилися справді унікальні твори, як і відвертий несмак, і підробки пізніше. До колекції було долучені деякі предмети з будинку Віктора Пшонки. от зараз можемо побачити ці відеокадри. Як ви прокоментуєте власне, ці твори мистецтва чи їх наявність? Що з ними робити? Тобто, яка їх має бути подальша доля, і, і, і наскільки є, є у них художня і мистецька цінність? Ну, в тех, что мы сейчас видим на экране, художественной ценности нет никакой. Но вот сейчас уже есть вот икона. Это, по-моему, из пшонки. Я был в Межигре в какой-то там экспертной группе. Да, действительно, там, ну вообще сложно говорить. Это отдельная тема. Это был какой-то вообще культурный шок, то, что я там увидел. Да, там действительно были очень интересные уникальные произведения искусства. Но в основном там было что-то ужасное какое-то большое, то, что это все дарилось, понимаете, это подавляющее большинство этих вещей, они не были куплены, это не, это не коллекционеры, которые их как-то покупали, выискивали, которые любили, это все были подарки, такое вот феодальное сознание, в общем-то, да, старинное оружие, это были подарки, то есть что с этим делать, ну, на мой взгляд, вот когда я попал в Межигорье, это был такой великолепный музей тоталитаризма и коррупции вот на, на мой взгляд туда нужно было свести все памятники тоталитаризма не разваливать их а просто снять демонтировать свести туда. я вам скажу это было бы прибыльно потому что это действительно вот люди чувствуют в этом есть что-то такое одновременно и извращенное и такое вот гигантское такое громадье такое. И я думаю, что люди бы со всего мира бы туда, это был бы самый большой в мире, наверное, музей. Вот, на мой взгляд, конечно, это было бы лучше всего. То есть сделать такой вот музей, музей тоталитаризма и коррупции, прямо там в Да, Там территория большая, поместилась в него. Конечно. Да, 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 части это не, несколько сотен даже. памятников Ленина можно может быть, в этих. Конечно, всю территорию жалко, там какой-то, наверное, не, ну, центр рекреационный или там ну, какой-то дом там, отдыха. Там много места, там хватит. Да, да. Конечно, это будет огромный интерес, где не делать эту выставку, в национальном музее или в самом. Я бы в самом Межигоре, конечно, это сделал бы. Потому что предметы, вырванные из контекста, вот из антуража, потому что, вот, честно сказать, это не метафора. Когда я попал в Межигаре, вот я уехал, потом мне где-то голова болела, жопа, нередко болит голова, но часов 6 болела после этого голова. Вот, а, а вот этот лифт мне больше всего поразил лифт. Когда вот мы в Хонке попали в лифт, э, я увидел там мозаику на полу, реальную венецианскую мозаику, все это позолото. то есть ну, я так себе даже ущипнул, думаю, может я сплю, ну как это может быть такое. А потом просто все мысли исчезли, я просто ходил, фиксировал, там меня что-то спрашивали, я отвечал о каких-то предметах. То есть я думаю, что люди бы, вот, мне бы интересно было, если доживу там через несколько лет попасть на Жигерь и вот как-то пройти это, посмотреть еще раз. А еще а что у вас там вот наибольше ближе вот, а? ну, там, скажем, на. Вопрос зачем? Лифте. Ага. Зачем? Ведь ну человек же живет, ну, не так долго, да, как бы век человек не живет, да, вот он живет там несколько десятков лет, да, и вот что должно твориться в голове? чтобы вот воплощать какие-то свои фантазии. Меня поразили вот какие-то охотничьи, там вот приспособления, огромное количество каких-то пуль, вот ну, такое вот апология убийства, да, вот убийство, ну, не знаю, может, это мне просто я как вегетарианец и противник охоты. в принципе, там, да, как-то это поразило Но это одна из многих вещей, которые там поразили. И я же говорю, это тема для отдельной, в общем-то, наверное, беседы, просто ну, нет слов. Спасибо вам, що ви прийшли. На жаль, дуже обмежені у часі. Мушимо, мусимо, як би,